Костер. Мороз осенними дождями, когда не знаешь крыши днями, в дороге промерзнешь, когда до костей, увидишь костер и в душе веселей. Костер в лесу, походный костерок, желанный спутник фронтовых дорог. Солдатам костры не забыть никогда, в походах без них приходила беда. Мороз руки стыли, и негде погреть, чтоб как-то свернуть самокрутку суметь, а ночью без крыши немного поспать, хоть чуть отдохнуть и сил понабрать. Декабрь 1944 год. Геннадий Строкин.